Соловей, ты мой соловушка, спой мне песню, спой мне, милый, исцели мне сердце музыкой, трелью чудной, славной, чистой. Ты душой поешь, поешь открыто, о своей любви слагаешь гимны, не скрывая чувств, являешь миру сердце стук и его порывы. Соловей, ты мой соловушка, научи так искренне любить и жить, жить и звук нести свой, песню жить и на другого не смотреть. Музыка твоя так лечит душу, по щеке бежит счастливая слеза, на сердце затянется рубец и шрамы от того, что я боялась петь. С детства так боялась показать себя, то, какой пришла я в мир. С детства песнь в сердце убивала, чтоб не отличаться от других. Я ходила, говорила по стандарту, битой словом не хотела быть. Оттого рубец грубей и боли в сердце, оттого и тяжелее жизнь. Ты поешь, мне говоришь о счастье, плачу я, душа еще жива. Ты поешь, и сердце мое бьется, Господи, ведь я еще не умерла. Мой Творец послал мне чудо, маленькую птичку, соловья. Звуком чистым, искренним и светлым он ворвался в жизнь мою. Он сорвал оковы, все запреты, песни и небо, все сомнения убил. Соловей, ты показал дорогу к счастью, душу мне ты исцелил. Где-то птичка здесь рядышком поет. Такая сладкая. Соловей, наверное. Мой золотой. Ну, пой, пой, я молчу, пой. Господи, спасибо тебе за эти песенки. Мой золотой, как поет, как поет. Да ты мой золотой. Испугался. Спрятался.
Да, сладкий. Какой хороший, да? Да, золотой ты. Да, чудо, чудо. Чудо маленькое. Как тоже, видишь, хотят разговаривать, да? Песни поет, рассказывает что-то. Общается, да. Что-то рассказывает. О чем-то поет. Сладкий. Золотой.